группа группа Друга Река. Читатели прислали нам свои вопросы, но прежде чем мы будем просто я хотел сказать, что сегодня в Хайпе 15 марта выступит коллектив Друга Река в клубе Болеро. Если я не ошибаюсь, вы начинаете в 12 часов, да? Ну это так, в качестве подводки. плюс-минус. 10-15 Близко нуля. Да, если можно, ну, расскажите о том, что это будет за выступление, это будет в рамках просто вас пригласили в клуб поиграть, или это гастроли тур по Украине, в неведении. Расскажите об этом. На самом деле мы, по-моему, практически никогда в Харькове в клубах и не выступали. Это наше первое клубное выступление, как правило, все наши концерты происходили либо на площади, либо были какие-то другие большие мероприятия. Ну, в основном ОПНР или ну, и плюс еще всякие корпоративы. Конечно. Так что клубное, клубное выступление наше первое. Как Харькове очень давно хотелось выступить, собственно какую, бы программу мы ни играли, она будет клубная, новая, то есть, чтобы, чтобы мы ни играли. Поэтому вот такое вот начало клубной жизни в Харькове сегодня 12.00 с другой рекой. Хорошо, спасибо большое. Первый вопрос от читателя, который представился Илья. Можете сказать, что было и, возможно, остается самым сложным по работе музыкантов в нашей стране сегодня? вот вопрос. Оставаться трезвым. Утро. ребята будут отличаться ну, вы... <регу> кто кофе <регу> <Кто? Кто? регу> наказывает самое а сложное наверное отсутствие режима какого-то потому что Это, может, вообще никакого режима никаких графиков <регу> <регу> поэтому откуда вы приехали в кстати сегодня мы приехали из киева но завтра у нас донец тоже крупный концерт слава богу недалеко но бывает такое что ты выступаешь сегодня в Донецке завтра ты выступаешь на Франковске короче, бывают ночные переезды там, по тысяче километров. Ну, есть, иногда даже не знаешь, как в каком то городе и вообще сколько времени, и сколько тебе лет. А если не говорить вот об этих, скажем так, физических условностях работы музыкантов, да, тяжело, гастрольные переезды и все такое. А вот если говорить непосредственно о творчестве, что На самом деле это, наверное, и, и, и физически сложно, и морально тоже. Оставаться, оставаться свежим морально, то есть выйти и дать ту энергию, которая тебя ждут, каждый раз, если, если, если ты каждый день или через день. Нет, ну, творчество в принципе тяжелым быть не может. Просто э -э -э, о концертной деятельности. Но, <св> но это же уже как работа, это тоже физические, всякие штуки. Реализоваться сложно в нашей стране, к сожалению. Сложно донести массам, я имею в виду, ну, там, если говорить о каких-то молодых командах, донести массово какую-то свою идею, свою идею, свою творчество, да, потому что у нас вообще не развитая инфраструктура, там, связанная с рок-музыкой и так далее. То есть это все андегран полнейший, как было это при Советском Союзе, так, так и осталось сейчас, в принципе, несмотря на наличие интернета. Спасибо большое. Еще один вопрос, читайте в который...